Его я просто полюбил. Он бодро, честно правит нами. Россию вдруг он оживил войной, надеждами, трудами. Когда твой друг на глаз твоих речей ответствует язвительным молчанием, когда свою он руку от твоей, как от змеи, отдернет содроганием, как на тебя взор острый пригвоздя качает он с презрением головой, не говори, он болен, он дитя, он мучится безумною тоскою, не говори, неблагодарен он слаб и зол, он дружбы недостоин, вся жизнь его какой-то тяжкий сон. Уже ли ты прав? Уже ли ты спокоен? Я вас люблю, хоть я бешусь, хоть это стыд и труд напрасный, и в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по летам, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Фонтан любви, фонтан живой, принес я в дар тебе две розы. Люблю немолчный голос твой и поэтические слезы. Твоя серебряная пыль меня кропит росою хладной. О, лейся, лейся, ключ прохладный, шепчи, шепчи свою мне быль. В простом углу моем, среди медленных трудов, одной картины я желал быть вечный зритель. Одной, чтоб на меня с холста, как с облаков, пречистая и наш божественный спаситель. Она с величием, он с разумом в очах, взирали кроткие во славе и в лучах. Одни, без ангелов, под пальму и Сиона. Блистательно, полувоздушно, смычку волшебному послушно, толпой ним окружена, стоит Истомина. Она, одной ногой касаясь пола, другую медленно кружит. И вдруг прыжок, и вдруг летит, летит, как пух от уст Эола. То стан совьет, то разовьет, и быстро ножкой ножку бьет. То ли что в бездну повалили мы тяготеющий над царствами кумир, и нашей кровью искупили Европы вольность, честь и мир. Мы нашей кровью искупили Европы вольность, честь и мир. Секретный вегас.